Наконец-то, друзья, у нас погодка сегодня наладилась. А то 3 дня дожди и шли. В общем, вообще все печально, плачевно, грязь кругом. Поэтому я занимался эти дни в сарае. В сарае и в теплице. Да, тигренок рядышком. С кофейком с утречка. Чем солнышко хорошо, радует. Снимал до этого тоже там и по теплице, и по свинарнику. Ну, блин, что-то у меня память телефона перезаполнилась, и послетали эти ролики. Поэтому уже как-то... Ну да ладно, ничего страшного, в принципе. Сходим в теплицу, покажу, что там происходит. Вчера растопил котел. Ну, я снимал, все это показывал, но, увы, все слетело. Растопил котел. Сейчас вот утром сходил, температура воды 46 градусов на обратке. Ну, это нормально, хорошо. Я выставлял вообще 45. В общем, котел горит. Всю ночь горел нормально. 3 ведра я на ночь засыпал, потому что дожди, сыро. И на утро сегодня было такое похолодание хорошее. Даже он щавель какой-то светлый стал. Ну, а так тепло, там хорошо. Также в свинарнике начал печку переделывать. Ну, сейчас пойдем заново все буду рассказывать, показывать. Так, открыл сарай. Только сразу в теплицу пошел. Это вот дурында. Вот жду. Должна вот-вот пороситься. Да. Хвостатая. Хвостатик, ты мой хвостатик. Мамка Васька у тебя, да, и ты такая тоже вредная. Вчера я тут соломы накидал, намастил. Не, она тут кучу сгорнула, все перегомнила. В общем, не опоросилась. Ну, может, ну, по графику, по идее, по-моему, у меня там завтра она должна пороситься. Но, судя по вымени, тут кормежка. Вчера на вечер повыгребал вот все мокрое, это такое, ну, переговненное, все в яму все выгреб. Шел дождь, вывозить не вывозил. Петрович, заткнись, пожалуйста, а? Вот истеричка, блин, конченая. Петровна, ты что на кабасика полезла? Вот это еще кабан, вот истеричка. Он постоянно ходит, орет, постоянно ему что-то не так. Кому-то что-то дал, ему не дал, все, крик, он ходит, блин, и тошнит, блин. Я уже его вчера этой тяпкой воспитывал, бесполезно. Петровна, слезь с кабасика, он и так болеет. Слезь, говорю. Ты глянь, а ну слезь. Да ты что, охренела? А ну слезь. Не, вы видели такое? А ну. Ты гляди, вредная. Я что сказал? Не трожь кабасика. А то отправлю к Петровичу, он тебе, блин, объяснит. Я сейчас дам в нос дам. Нельзя. Не обижай кабасика, блин. Ух, вредина мелкая. Так, также жду опорос вот этой. Смотрю, петля он уже такая напухшая. Тоже опять надо заново солому менять. Опять все перегомнили. Да ты глянь, ну что ж ты будешь делать, а? Ай, вот воспитатель мой. А? Давай еще лезь. Я сейчас дам еще раз по лбу. Еще малая прыгать. Ага. Я что сказал, нельзя? Ты гляди, вредина. Этот так на задние лапы не встает. Видно, что-то ему там повредили хорошо. Вот он, лапы у него. Он бесполезно. Ну, он сидит, он возле кормушки, ест, воду пьет. Ох ты вредная, а. У Петровича учишься. Засранка. Такс. Тут у нас... Где твои бэбики? Тоже в кучу все сгребла. Вон они. Малышня. В основном одни кабанчики. Опять полезла. А вот уже ж... Так, по печке. Ладно, сейчас туда-сюда повыгребаю. Опять мокрое, это надо повывозить. Дождя нету, погода хорошая. Сейчас тачку. Опять заново застилать. И наблюдаться будем, да? Мы сиськи еще не пробовали. Вчера пробовали, ничего не было у нас, да? Ну, ложись.
Ложись, ложись, ложись. Ай, выкрутилась она, ложись. Ай, сиськи грязные. Ай, да нема там пока ничего у нас. Нема ничего, да? Что ты? Беконий. Мужик, да. Опять залезла. Ну вот зараза мелкая. В общем, с печкой разобрал я дымоход вот этот, что здесь был. Труба одна осталась. Мало того, что он весь порепался, начал со всех щелей дыметь. Поэтому решил я его разобрать и переделать. Ну, как правильно. Потому что у меня была... Змеевик был, короче, получалось вот так вот. Раз, там, раз. И на выход, да. А сейчас сделаю. Будет подниматься сюда. Опускаться. И опять подниматься в трубу. Вот эти вот перегородки здесь будут такие вот. Ну, в общем, в процессе буду показывать, как оно правильно делается, этот камин, дымоход. Отсюда вот у нас выход идет. Поднимается. Потом опускается. Здесь будет перемычка. И дальше тоже, так сказать, под низом проходит. И уже поднимается в трубу. Установил тут дверку, чтобы сажу трусить, потому что здесь будет как бы мертвая зона, где тут оно вниз будет осыпаться, а здесь, если будет проходить, то здесь как раз вся сажа будет оседать и вверх подниматься, вот здесь внизу. Поэтому здесь обязательно надо делать дверку эту, чтобы сажу трусить. А вот зараза-то, гляди. И Петрович завелся, ему тоже надо, а? Вот я тебе дам. Ты гляди, что это такое? Ух, ты гляди, блин, зараза мелкая. Гулять вроде же еще рано ей гулять. Сколько ей? Месяца 3 или 4, блин. 3, наверное. Разошлась она. Так, ну что, начнем делами заниматься, друзья. Так, начал кормежку, сейчас разношу. В общем, вчера снимал и забыл, что он слетела. Короче, стена вчера окончательно рухнула. Проехала колонна тяжелой техники гусеничной. Не буду уточнять какая, ни к чему. Плюс оно дождик, сырость и от вибрации я как раз на улицу вышел, смотрю, пыль стоит, думаю, не понял, дождь идет и пыль стоит. Захожу сюда к газели, подхожу, а тут стена вся лежит, все. Короче, теперь у меня ангар, как писали, нормально, и говорит, ангарчик будет. Это самое, навес есть и есть еще крыша типа. Ну вот оно осталось теперь стоит, видите, на стойках. Раз, два, три, четыре. Вот под каждой балкой. Вот оно видно, стойки. Ну это до меня, говорю, делали, блин. Их бы надо было убрать, эти стойки, но оно уже трещина пошла. Я что-то побоялся, что оно еще и крыша рухнет, блин. Потому что вот с этой стороны, как я говорил, здесь нету стоек. И здесь крыша, правильно, она давит на этот саман. Даже если саман чуть просаживается, то крыша само собой начинает придавливать. А здесь стена садилась от вибрации, от всей этой фигни, от взрывов, то что у нас трясется постоянно. И пошла хорошая трещина, прям просвет на улицу. И в конце концов все, стена она стала независимой, и она упала. А крыша осталась держаться. Ну, ничего, разберем это чуть-чуть, раз это самое. Можно будет либо доской, ну не доской, а фанерой пообшивать, такой вот шифонеров зашить. Лишь бы снег не задувал. Тут все равно оно не топится. Потому что, блин, оно и зерно. Зерно под крышей, просто что здесь тоже дырка. Оно аж вот посюда аж выпало вот так вот. И он тоже трещина. Видите, идет трещина, он ее пеной задувал. Потому что здесь тоже под каждой этой стоят вот эти стойки. Вот там вот стойки нету. Вот сейчас покажу. Вот, где стоек нету, там и трещин, видите, нету, потому что оно садится. А вот, видите, трещина пошла, потому что вот здесь вот стойка. И вот эта вот часть стены, вот эта вот, она тоже упадет нахрен. Потому что поставляли эти стойки. Для чего, не знаю, это было сделано. Ну, для чего-то это делалось. Скоро чесночочек сажать. Это посадочный у меня. Правда, он весь в пыли, оно тут дробишь. Ну, ничего. Нормальный чесночочек. Ладненько, пойду кормить.
Так, все жрут. Тишина в сарае вообще. А тут Петрович такую истерику закатил. Сначала свиноматок кормлю, а потом уже им насыпаю. Так он тут поднял такой хай, блин, аж уши залаживало. Сейчас тишина. Сейчас они поедят, погадят после еды и потом начинаем уборку. Надо еще съездить за глиной. Потому что это вот тут глина-то, что осталась. Вот сейчас я подсветку включу. О. Вот осталось чуть-чуть. Это что разбирал, собирал, я потом размочил через сито четверку, процедил все это дело, чтобы не было камушков. Ну, немножко вот он. И первый вот слой положил. Здесь металл, четверка. Здесь он вход в печку. Вот здесь сейчас надо в пластину шестерку, ну, под размер кирпича вырезать, сюда положить, чтобы это было у нас как бы, ну, поняли, да? Жик, а сверху уже пойдет кирпичинка. И будем потихоньку выгонять. Ну, надо глины хотя бы пол-ведра еще привезти. Тут недалеко уже. Метров 500 вверх проехаться за глиной. Там карьерчик есть, набрать пол-ведерка. Я думаю, мне хватит на пол-ведра, это 1,5 ведра. И на пол-ведра это у нас 1 к 2. Не, 1 к 2,5 я где-то разбавлял ее. Потому что, ну, тут я эту глину тут не брал на нашем карьере. Я брал вот там возле пятника. Там на ведро глины 2,5 ведра песка. И тогда хороший получается раствор. Твердый. Застывает хорошо. Не крошится. По этой глине не знаю. Ну, попробуем. Кстати, забыл, блин. Сейчас подсветку надо выключить. Про Собакина. Собакин, бедолага. Вчера жена тоже снимал. Опять она же послетала. Привезла ему новый цепок. У него был тоненький цепочек. Но уже за 2 года даже. Да, 2 года где-то. Даже может 3. Он под это самое. Подстерся. Ну, такой меленький у него был цепочек. В общем, жена привезла вот цепок. Чтобы вы понимали размер, да? И такие же там барашки тоже. Короче, веса в этом цепке. Короче, цепок для быков, так скажем. Ну, ей сказали, что для алабая. Ну, вчера я тут колечко приварил с подшипника. Ну, такой цепок. Он теперь ходит как собака Баскервилли, блин. Вот он так звенит, блин, а ну, моща такие. Тягает его, тут звон на весь двор. Да, Собакин, скажи, вот тебя хозяйка подколола. Ну, она сказала, я тебе буду его, типа, усиленно кормить, чтобы он мог тягать этот цепок. Цепура, конечно, да, серьезная. Так, решил съездить сразу за это самое. Набрать глины, а потом буду убираться. Замочу глину, пускай она раскисает уже это все время. А потом уже буду убираться. Сейчас завел газель на газу, на метане. Ну, не сразу завелась, конечно, пришлось там это прыск немножко попшикать принудительно. В общем, что там, давление масла у нас нормальненько все. Температура еще пока холодная. Зарядочка идет отлично. Ну, топливный бак, хрен там, сколько там того бензина, я не знаю, там Вовчик заправлял. Он почти полный, наверное, бак. Потому что он ее заправлял. С бензином были перебои. Блин. Ездить он не ездил, но то там десятку, то там 15 литров. И все в газель заливал. На газу она не работала, газ был не подключен. Ну, в общем, бензин в баке есть, там полбака точно должно быть. Ну и метана задуло тоже 200 килограмм под завязку. Вот такая глинка. Хорошие червячки, правда. Ну ничего. Жирная. В общем, 400 метров от дома. Вон газель стоит. Прошел, тут даже заезд есть накатан. Машинами подъезжают и грузятся. В общем, глина хорошая. Дедушка это самое. А он стоит. Коровок пасет. Вот одна, вторая он пасется. Там вон козы пасутся. Подъехал сюда. А тут коровка рядышком была. Смотрю, бежит с палочкой. Коровку
Давай прятать, думает. Подъехали какие-то дядьки нехорошие, нагодили, сейчас коровку утянут. В общем, пасет он. Там за нервы свиноматки. Еще замочил, все, он булькает. Пускай киснет, она должна раскиснуть, чтобы быть такая, как жидкая манная каша. Сейчас, ну, пока я буду убираться, подраскиснет, потом возьмем этот самый дрель, миксер, взобьем ее хорошо. И посмотрю, что там, если будут камушки какие-то, ну, твердые частицы, то вот оно, сито, четверочка. Процедим через сито. И потом будем песком уже разбавлять. Так, разочек уже перемешал. Сейчас пусть немножко еще постоит. Покиснет. Попадается он, камушки бьет. Придется процеживать. Ну и сейчас через четверочку сито пропустим все это дело. Потом будем сеять песок, чтобы уже не было камушков. Песок, правда, мокрый, но потихоньку просею. Попадаются все равно камушки, так бы уже как бы оно все. Хорошая консистенция такая, кашка. Готов наш растворчик. Такая вот. Ну, а жидковат, конечно. Ну ничего, он сейчас еще постоит. В общем, разбавил его, получается. Ну, можно песка еще чуть-чуть добавить. Потому что на ведро глины 2 ведра песка. Все это через сито процедил. Все там, все меленько, хорошо. Сейчас немного еще пол-литра, где-то пол-литровую банку соли добавлю для крепости. Ну и в принципе немного постоит, и можно начинать заниматься печечкой. Кстати, это только что жена звонила. Вроде нарисовался Вовчик. Ну, хозяин газели. Он был под Луганском, как я говорил. Не знаю, говорил, не говорил. Нас сватывать туда, в ту сторону кинули на усиление, они минометчики. Говорит, подходил только что на рынке, у него девятка, что-то у него там с девяткой случилось, закипело, то ли патрубки, что-то там лопнуло, я не знаю. Ну, должен сейчас ко мне подъехать, будем смотреть, что к чему. Либо он газель возьмет, а девятку мы уже оставим на ремонт. В общем, посмотрим, что он там. В общем, узнаю, какие новости, что к чему. А то я же уже переживать начал. Может, сварку мне привезет, а то сварка у меня чужая. Так, приезжал Вовчик. Сейчас поехал домой. В общем, накрылась у него девятка. Но он как бы на ходу. Ну, перегрел он движок. Лопнул патрубок где-то на печке внизу, он не увидел. И перегрел движок. В полях там, понятное дело, там негде было ремонтироваться. Сейчас он поедет к человеку. Если человек возьмется за ремонт, то значит возьмется. Потом приедет газель, возьмет, поедет на газели туда этими делами. Ну, на пару недель, короче. Если человек не возьмется, то пригонят девятку мне, тогда оставят, я буду потихоньку уже ковыряться в свободное время. Ну, в общем, ладно, то потом уже будем смотреть, что к чему. Начал потихоньку ложить, закладываю сетку, вот такую вот полностью, на всю длину. С той стороны тоже там заложена она полностью. Для того, чтобы не шли трещины, чтобы оно не распадалось. Я думаю, сеточка будет нормально с нержавеечки. Сейчас длинно ее промажу и... В общем, вот пошли у нас туннели. Вот туннель здесь. Проход под низом, у нас глина лишняя. Вот так. И вот здесь уже пойдет у нас выход на трубу. Так, ну что, выходим на третий уже ряд. Сеточки опять закладываю, оно кирпич так становится. И здесь уже оно не будет ни трещин, ничего. Хотя, говорят, надо меньше металла использовать в вкладке, но по-другому никак. Либо снаружи надо было обшивать, либо вот так сетку позакладываю между каждыми этими рядами. Я думаю, ну посмотрим, как оно будет себя вести. Сразу шпаклюю, иду, обмазываю, чтобы оно подсыхало. А это тут возмущенная, возмущается она. Пасть не закрывается.
что, финишная прямая, друзья. Все, опять здесь вот сеточка заложена по верхней этой самой, где стыки именно. Небольшие куски у меня пооставались. Вот такие вот. Где вот стык, именно вот положил сетку. Сейчас кирпичами закрываемся посюда. А здесь уже трубу обкладываем на выход. В общем, получается вот так вот у нас. Выход с печки. Пошло вниз. Там подскакивает под низом. И здесь уже поднимается в трубу непосредственно. В общем, вот такой вот каминчик. И вот оно, когда будет нагреваться, оно, представьте, такая глыба. Чтобы жара не выходила, напрямую в трубу не вылетала. Делаются такие вот каминчики. И оно вот раз, чик, чик, чик. И это вот все оно будет горячее. Такой вот здоровенный камень, так скажем, да. Что он потом нагреется, долго остывает. Ну, в общем, долго тепло держит. Ладненько, буду закрывать. Поджег бумажку, так посмотреть. Без трубы, даже без трубы тянет отлично. Это вот оно идет, раз, раз, опускается и опять и шурует. В общем, тяга классная, вот трубу потянула. А я еще заложу, труба еще она на подъем идет. В общем, будет все отлично. Еще подмажу. Я так слегонца подмазал, пускай он чуть подсохнет, потом еще пройдусь. И тут надо еще подмазать, и там, ну, в общем, сейчас трубу обложу. Так, закончилась печечкой. Да хорош тебе, вот уже хрю-хрю. Вот так это все выглядит. Глина еще пооставалась. Ну, а вернее, осталось нормально. Сейчас по бокам пообмазываю. А культуру переведу в порядок. Вон там вот еще надо пообмазывать. Оно сейчас подсохнет. Еще раз пройдусь, подмажу. И в принципе все готово. Уже не замерзнем. Подсохнет, будем растапливать. Ну, на сегодня все, ребятки. Время 4 часа. Пора еще и по хозяйству делами позаниматься. Все, всем пока-пока, друзья.